Я спал, доставал, словно новопассит, украинский паспорт, простой, как мочалка. Смотрите, завидуйте, мол, одессит, а не какая-нибудь крымчанка. Смотрел на него, и скупая слеза стекала на явно семитский мой профиль, я ж жидобендеровская голова, рожденная выше небес, ниже кровель. Смотрите, я за, прочитайте не против, Россия, Эльштаты, Европа, говно. Я просто хотел, чтобы со мною не похоть, а личное счастье ходили в кино. Бросая бычки мимо урны, подняла, не ссала в подъездах, не жрала вино, и чтобы оно, это счастье, рыдало, лишь только от сама себя самого. Хотел, чтобы дети мои не кололись, хотел, чтобы с пенсии мама жила. Хотел без гондонов политиков ровно сидеть, спать и видеть. Весь мир мой страна. А сейчас достаю из кармана спортивных с Ориджинал трезубом пачку себя. Достану с оттуда кусочек могилы и медленно матом ругаюсь, куря. Я сплю, достаю, словно новопассит. Украинский паспорт, простой, как мочалка. Смотрите, завидуйте, мол, одессит, а не какая-нибудь крымчанка. Город страха, где боли не будет, где живут, позабыв про покой, удивительно легкие люди с поразительно тяжкой судьбой. Город холода и междометий, там, где лето лишь дань простоте одиноким платанам столетий, посвящает меня тебе. Чтобы мог я, замерзший в больное, утирая шарфом от здорового, написать что-то очень родное, обобщенное этим городом, словно злой и уставший колдун, что так хочет быть добрым волшебником, я проклятие создаю, на себя налагая ответственность, пусть же будет проклятие вечным, а напутствие станет указкой. Я любовь здесь познал увечным, мое горе здесь стало сказкой. Среди этих порталов с помехами так припомнил в себе человека, что кому-то теперь как вера в бесконечное чудо эхо, в то, что все же добра не убудет в этом городе, ставшем мной, где живут очень чистые люди с поразительно грязной судьбой. Я не знаю, как остальные, но я чувствую жесточайшую не по прошлому ностальгию, ностальгию по-настоящему. Будто послушник хочет Господу, ну а доступ лишь к настоятелю. Так и я умоляю доступа без посредников к настоящему. Будто сделал я что-то чуждое, или даже не я, а другие. Упаду на поляну, чувствую по живой земле ностальгию. Нас с тобою никто не расколет, но когда тебя обнимаю, обнимаю с такой тоскою, будто кто-то тебя отнимает. Одиночество не искупит сад распахнутая столярка. Я тоскую не по искусству, задыхаюсь по-настоящему. Когда слышу тирады подлинники оступившегося товарища, я ищу не подобие подлинника, по нему грущу, настоящему. Все из пластика, даже рубище, надоело жить, о чертова. Нас с тобой не будет в будущем, а церковка. И когда мне хохочет в рожу идиотствующая мафия, говорю, идет и в прошлом, в настоящем рост понимания. Хлещет черная вода из крана, хлещет рыжая, настоявшаяся, хлещет ржавая вода из крана. Я дождусь, и пойдет настоящее. Что прошло, то прошло, к лучшему. Но прикусываю как тайну ностальгию по-настоящему. Что настанет, да я не застану. Ну, здравствуй. Давно не видел тебя. Уже, наверное, года два. Прости, что я не заходил, все были дела, да заботы, да уже, да вообще не принято как-то. Время изменило тебя, шрамы и ожоги так и не зажили, да и не заживут никогда. Пластика, конечно, все скроет, но душа все помнит. Прости, я не пришел тогда, я уже ничего не мог сделать. Мне потом сказали на следующий день, и не было смысла уже приходить. А ты не заслужил этого. Кто-кто, а ты уж точно не заслужил. Это все люди. Люди все время все портят. Одни со своими фальшивыми идеалами и ложным чувством справедливости. Другие с праведным гневом и кровью на руках. Говорят, что скоро все изменится, станет лучше. Возможно.
Но никто не забудет того, что случилось. До встречи, старый друг. Возможно, мы с тобой еще увидимся. Плата за свободу.